Мне 23 года, я из Харькова. Ну, на самом деле, с самого утра, как бы это в 4 утра началось, я спала. Я, честно, я не слышала. Мы живем в ближнем пригороде, может, там не сильно слышно было. Но проснулась от того, что в 6 утра мне набрал брат и сказал, что началась война. Я была с просоне, я не поняла, что, что как. Я смотрю, что мама плачет. Как бы я спросила, что случилось, мне позвонил парень, он тогда был на работе, его отпустили с работы тоже рано, и он как бы приехал ко мне в гости, э, ну как бы успокоить мою маму, э, потому что она плакала, и как бы я тогда еще у меня не было такого осознания, что началось, потому что этих взрывов я не слышала. Получается, он приехал, мы посидели все, и я решила пойти к нему домой, потому что там еще была его мама, которая тоже расстроилась, и как бы мы сидели у него. И тогда уже я услышала эти взрывы, и уже я поняла, что это не шутки. Но ну, тогда говорили, что это первые три дня, что может это учение, может быть это как бы сейчас все договорятся, и по новостям попадали как и в частные дома показывали, так и э, ну, как квартиры. Поэтому мы вернулись домой, потом уже началось. Потом уже мы начали узнавать по поводу гуманитарной помощи, что как магазины не работали, так как я в пригороде, наличных денег не было, снять их было невозможно, банки не работали, супермаркеты не обналичивали. Потом понемножку начали аптеки обналичивать деньги, АТБ у нас работало, но нам было страшно идти, потому что туда идти 15 минут, и как бы мы боялись. Каждая ночь это было очень страшно, потому что звуки были ну, нереальные. Ээ, как бы, хоть бы дожить до утра. Вот у нас каждый день вот такое было. Спали в коридоре. Ну, как бы наши соседи спускались в подвал. Но мы понимали, что с третьего этажа бежать туда то проще, как бы, правило двух стен. Как-то поначалу постоянно новости, но от новостей тоже очень плохо становилась. Мы начали фильмы смотреть у нас как с семьей. Мы садились в большую комнату, смотрели фильмы, как-то понемногу успокаивались. Еду готовили, пока не потемнеет, потому что выключали свет. Ну, еще загвоздка была в том, что у меня собака, а с ней все равно нужно гулять. Вот это для меня было самое страшное. То есть, даже когда выходил папа гулять с ней, я все равно очень боялась. И мне проще было выйти самой, чтобы как бы, не переживать за него. У вас, особисто, что было наи что стало таким вот поштухом, что вы что все тут не может э, Ну что это, э, вот, допустим, эти переговоры ни к чему не приводят, и что Харьков могут оккупировать, ходили такие слухи, э, и как бы мы решили, что пора уезжать. Ну я на самом деле была за то, чтобы мои родители выехали, но а я осталась, как бы у меня работа еще была, и то есть. Ну все равно на работу возможности добираться не было, транспорт не ходил. И как бы мы так все посовещались, как бы мама была инициатором, что нужно выезжать. И как бы мы обдумывали варианты, ну до этого говорили, что как бы выживают те, которые никуда не едут и остаются дома, потому что по дороге может случиться что угодно, и гуманитарные коридоры обстреливали, но ну, все-таки мы выехали нашли хорошего человека. Это просто группа в Телеграме, люди предлагают свои услуги, ну не на волонтер, не волонтеры, а просто там они свою сумму фиксируют. Просто тогда как раз начался бизнес, когда такси даже по городу у нас брало около там тысяч с пригорода. Ну мы доехали где-то по тысячи человек, он взял, забрал с дома, с собачкой, с багажом, доехали до Полтавы, потому что так было удобней. Поезд мы не рассматривали, папа был после операции с ногой, тогда поезда пускали женщин детей, был шанс, что папа будет сутки на ногах ехать стоя, плюс еще собачка, чемодан, еще у меня младшая сестра, 13 лет, мы решили на машине, мы доехали до Полтавы, там мы остановились в школе. Вот когда приехала в школу, я очень рыдала, я почувствовала себя, ну, честно, бомжом. Ну, ну, потому, в Полтаве? Что, в Полтаве. Условия были как бы, ну, хорошие, все чистенько. Нас покормили, собачку покормили, водичка, кофе, какие-то принадлежности для гигиены, то есть с таким сочувствием к нам. Э, как бы еще была, звучала такая фраза, если бы Харьков не оборонял, то как бы и нам бы досталось. То есть мы вам благодарны. Э, ну, вот такие вот слова. Али, внутренне было тяжко. Да, потому что я приезжаю, и как бы я уехала с дома, там остался мой парень. И так это я не знала, что дальше делать. И мы спали в этой комнате, там 10 человек, и как бы очень морально. Тяжело, никогда в таких условиях. Мы не были, мы всегда как бы нормально жили, хорошая семья у нас была, как бы, до, ну, достатки. Да, а тут вот такая ситуация, и вот э, мы потом еще нашли как, еще одного, там еще раз повезло, хороший мужчина, он нас э, тоже довез. Э, до Винницы уже самой. И мы ехали, и тоже самолеты были, и мы боялись как ехать в комендантский час, но тоже в машине, мы так долго в дороге. Не знали вообще, что, ну, что как, где переночевать, что делать, и решили ехать. И в общем мы доехали сюда, познакомились, ну как лично я познакомилась со своими родственниками, с которыми сейчас общаемся хорошо. Вот. У и... вас заехала ех... вы, мама и еще бабуся, правильно? Нет, я мама, папа, моя сестра младшая, и подъехал к нам брат еще, мой старший. Но он приехал позже, он был прям в самом эпицентре этих взрывов. У нас есть район Павлово поле, там может ну, кто знает, кто с Харькова. И там очень сильные были обстрелы, там и авиаудары были. Если у нас истребители летали, то там они летали и падали бомбы. То есть... И Когда брат мамі написав там Я тебе люблю коли ти ночью, ми всі розридалися, тому що він каже, я думав, що я утром не проснуся. Маш, от така ситуація була, да, і внутрішня важка, і зовнішня важка. Але що, що тримало? Тобто, це бажання велике жити, це турбота про своїх рідних, ну взагалі для вас особисто, що дає надію і силу. Ну, я вот я очень верю в наши сбройные силы Украины, если честно. Потому что очень много освободили уже территории, не дают захватить оставшиеся территории. И как бы я думала, что мы отобьемся. Но я и сейчас так думаю. И тогда я считала, что все равно не может в 21 веке такое быть, как мне казалось, что все равно что-то решится. Но как я читала статью, что нужно жить сегодня, что днем и не думать, когда это все закончится, так психологически легче будет. Но я вот по сей день думаю, что завтра мне позвонят и скажут, что я могу ехать домой. Та еще ведь было, что якое на паре там не знаю, банальных вещей, чьи таких житьевитно покейтиности. Да, не знаю. Теперь хочется все успеть, потому что не знаю что что тебя ждет завтра, и как бы живешь одним днем. То есть, если ты сейчас чего-то хочешь, то лучше это сделай, потому что завтра может быть уже не получится. Что вы хотите? Какие планы? Коротко, строковий и далеко глядней. Хочу закончить все-таки учебу, которую мне не давал закончить в начале ковид, потом <laughs>, военное положение, все-таки как бы защитить свой диплом и не знаю, хочется ну, такие планы, как бы уже свою отдельную семью. Это сто процентов возвращаться в Харьков, но здесь жить мы не планируем. Может, да? Ну потому что это родной город, мы там выросли, там все, там, ну как бы я очень люблю свой город, как бы конечно, Винница, тоже красивый город, но все равно, вот, когда кто-то говорит, что что-то в Виннице красиво, говорю, у меня лучше, у меня парк лучше, у меня вот все лучше, и как-то все равно. Это мой город, он родной.